Посмотри и сделай шаги туда, где мы и где мы не были. Поцелуй и руку возьми и посмотри, что мы наделали. Северный ветер, о, нары, северный ветер, о, северный ветер, о, нары, северный ветер. Мир стал на колени после удара. Этот мир тает под снегом, плачет дождями слабыми. Руслан Ивакин, Гуру Д, Республика Хакасия. Ваши аплодисменты. И вновь наши судьи отдали тебе 100 баллов. Вновь они оценили тебя. Максим Исакович, пожалуйста, вам слово. Вы готовый, законченный артист со своим абсолютно отношением, видением материала, мира, музыки, всего. Тут, я думаю, что мы даже ничего и сказать не можем. Спасибо. Юрий Александрович, так вы же первый раз видите этого артиста, Да. от которого мы все в полнейшем восторге. Что скажете? У меня нет слов. У меня нет слов. Блестящий, я считаю, это не тот синоним, найти какой-то что-то такое. Ну, просто здорово. Я поздравляю и спасибо тебе за то удовольствие, которое я получил. Тем более я знаю Хакасию, люблю Хакасию. Потрясающая красоты. Молодец. Молодец. Я благодарю вас. Молодец, да, молодец. Руслан, очень хочется тебя увидеть в полуфинале и дальше в финале. Но сейчас уже все будет зависеть от телезрителей. Дорогие друзья, если вы также в восторге, как и мы все, пожалуйста, присылайте СМС Z30 на номер 1880. Руслан Ивакин, Гуру Д, Республика Хакасия.